Друзі, усім привіт. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 15 серпня 2006 року. Друзі, це був товариський матч Україна-Азербайджан, який відбувався у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. 6-0 сборной Украины промогает Азербайджан. Воронин, Назаренко, Руслан Ратани, Гуси, Воробей и Алексей Белик забивали голы за сборную Украины. Давайте про все будем с вами говорить по порядку. 10 тысяч глядачей было у Киеве на том товарищеском матче на стадионе имени Валерия Лобановского. Плюс 20 градусов наверное, не плюс 20, а плюс 24 градуса тепла. Бол на стадионе. бригада арбитров. Станислав Сухина, российский арбитр, обстогу в данный матч. Его ассистенты Евген Волин та Анатолий Цветнов и резервный арбитр с Украины Олег Деревинский. Это стартовая ну, це бригада арбитров, которые были на том матче. Стартового донатистка Украины Олег Блохин, главный тренер команды. Вячеслав Кернозенко в воротах, Андрей Несмачтин, Андрей Тимощук, капитан команды, Александр Кучер, Андрей Русал, Руслан Ротань, Олег Гусев, Андрей Воронин, Алексей Белик, Сергей Ткаченко, Сергей Назаренко. Ну, есть такая стартового донатка национальной избирной Украины. Там еще Вячеслав Свидерский выйдет, Олег Шалеев, Андрей Воробей, Андрей Гусин, Александр Рыкун. Еще в украинец Тарас Михалик. Там еще Руслан Ратаня поменяет. Но ну, эти замены ведь будут в выключенном же в номер два. Что казаться про сборную команды Азербайджана. Шахин Дынеев. Головный тренер команды Азербайджана. В воротах. Фархат Вилеев. Автандил Гаджиев. Эльмар Бакшиев. Рамин Гулиев. Аслан Киримов, Джейхун Султанов. Рамазан Абасов, Рашат Садигов, капитан команды, Ильгар Гурбанов, Эмин Имаме, Имамалеев, Надир Набиев. Все стартового от 12 сборной команды Азербайджана. Там еще в речи в Азербайджане выйдет Рашат Садигов, Заур Гашимов, Руслан Абасов, Фарух Исмаилов, Вугар Надиров, Вагиф Джавадов. Эти футболисты заявляются в сберной Азербайджана на другую 45 хвилинку. А теперь про сам матч. Давайте уже говорить. То что это был, друзья, товарищеский матч, да, который был у Киеве на стадионе имени Валерия Лобановского. И Украина, в принципе, завладела инициативой. И в же третьих луна матча. Да хорошая, долгая диагональ. Воронин один на один выходит с вратарями и забивает. Уже на третьих в луне матча украинцы повелы в рахунку. После идеального... После идеальной долгой передачи. Как все-таки пошла, да? Ну и Воронин. Андрей Воронин выходит. З вертарем збірної команди Азербайджана один. на один. Андрій Воронін пробиває та забиває на третій хвилині матчу. Друзі, да, третя хвилина це була. І Україна забила потрясаючі м'ячі. Україна, в принципі, продовжувала контролювати перебіг подій. Збірна України. Дуже здорово себе почувала. Де більше, більше чим володіла Україна. Ну і Україна в кінці-то кінців на 12-й хвилні матчу. Супер подвоїть. Назаренко б'є. Штрафний удар по воротах і забиває Назаренко. Потрясаючий удар. потрясаючий удар. Назаренко. Назаренко наносит потрясающий удар. Сергей Назаренко, 18-й номер, сборной Украины. Он пробил прямым ударом за штраф Меч идеально перелетает в стенку. И влетая в дальнюю верхнюю. В ближнюю, прошу прощения, В ближнюю девятку пробивает Сергей Назаренко. Потрясающий гол забывает Сергей Назаренко. Украина подвоит свою перевагу. И на цьому ну, на чем Украина Не запыняется. Украина хочет лететь вперед, забивать, атаковать. Забивать, сколько она может! И на 25 их вынимать, матчу Украина забивает в третье. И это делает Руслан Ротань. Хорошая идет атака в Украине. Передача. Момент. Назаренко прострел. Подожди, ворота из покину. Руслан Ротань забивает ворота Азербайджана. 3 0 рахунок. Сергей Назаренко гол плюс пас от Сергея Назаренко. Ну и в пустые ворота, да? Руслан Ротань. Пусть переправляет мяч в сетку ворот сберной команды Азербайджана. Украина полностью контролировала хит матча и на 45-й хлоне матчу Сберна Украины еще и в четвертый забе забье Азербайджана. Подача, удар головой и забивает, забивает Гусев на 45-й хлоне матча. Рахунок же стоит 4-0 на коре Сберной Украины. Идеальный навис с левого фланга, удар головой и забивает забивает Гусев. Роберт Рахунгвачи 4-0. На користь сборной команды Украины. Это делает Олег Гусев. На этом первая 45 хвилинка подошла до своего завершения. В другом этапе Украина абсолютно спокойно себя почувала. 4-0. Дуже солидная перевага. Вот. Ну и в конце-то концов и в пятый украинцы забьют на 70 й хлоне Андрей Воробей выйдет один на один за вторым. Андрей Воробей. Удар по воротах. И мяч в воротах. Сбирная команда Азербайджана. 5-0. Стоя Рахунок. Я так понимаю, что голевая передача на Алексея Белика записана а ну, украинцы забивают и в пятое. Украинцы из правди пимали просто який-то кураж. В том матче товарищескому против Азербайджана. ведь в неочевидных ситуациях Украина забивала. Здесь штрафного забили. Где-то и выиграли подбор. Ну, и тут такая же самая ситуация. Такая же самая ситуация. Воробей выходит один на один в последнюю мыть пробивает поворотах и забивает еще и гол. И довольно-таки красивый. Довольно красивый. Азербайджан намагался через команду противопоставить Сберни Украине, но Украина... Э -э Украина была не запыныта. Просто не запыныта в тот день. И на 90 плюс первой хвилине матча Украина еще одну атаку проведет. Гениальная шеразая передача. Алексей Белик 1 на 1 обыгрывать вратаря. Порожний. Ворота. Удар и гол. 6-0. 6-0. У Киеве на стадионе имени Валерия Лобановского. Украина забивает еще 6. Ну, еще один гол, и в сумме 6 мячей, для Украина платила. То матч против Ям, друзья, хочу сказать, против непростого абсолютно суперника. Ям, друзья, я вам так скажу. Я вам, я вам так скажу. Вот просто послушайте меня. А -а -а, сберная Азербайджана тоже сильно сберна. И обыграть их за рахунку в 6-0, но это уж точно задача нелегкая. Это очень хорошая сберна. Сберная команда Азербайджана. Потрясающая сберна. С потрясающими футболистами. Потрясающая сборка. Збірна України перемагає. С рахунком 6-0. Цей матч, друзі, відбувався 15 серпня 2006 року. Це был товариський матч, який відбувався у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановська. Україна перемагає Азербайджан с рахунком 6-0. Украине доброти, Азербайджану доброти. Вам, друзі, доброти. Бажаем все наикраще. Самое главное. Друзья, это самое главное. Бережите себя. Будь счастливы. Всем пока.